<звучит> <звучит> Лондон. Старая часть города. Очень старая. Цивилизация далеко древние здания, узенькие улочки, очень узенькие. И каким-то образом в эту часть города заехал шикарный Бентли. И вот он едет по улице. Навстречу ему каким-то образом тоже заехал не менее шикарный Кадиллак. И они стали на одной улице и не могут разминуться Проехать две машины никак. Сигналят друг другу, там моргают фарами. Никто не уступает, никто назад не хочет сдавать. Тут водитель Бентли не выдерживает, от, открывает дверь, вылазит, подходит к Кадиллаку, говорит, убирай свою колымагу, ты, ты знаешь, кого я везу. Тут, а кого ты везешь? Я везу самого Абрамовича. Водитель Кадиллака молча выходит из машины, открывает заднюю дверь, там сиди, сидит принц Чарльз. Говорит, а это тебе что, конь педальный? такой чувак, короче, конкретный пришел в бутик открылся бутик, купил себе метр ткани, потому что метр ткани привезли. Он и пришел к портнике, говорит, портниха, Пошить что-нибудь там, что примерить. Нас смотрит, говорит, чувак, ну тут метр ткани, ну на трусы тебе, ну реально, тут трусы получится. Хочешь, не, мне надо что-то крутое, чтобы я пришел на вечеруху и такое чисто. говорит, ну ладно, вот тебе телефон тети Сони, езжаешь в Одессу, вот тетя Соня, она шьет все. Приезжает к тете Соне, тетя Соня взяла, говорит, через недельку зайдешь. Ну, тут приходит открывает дверь, говорит, здравствуйте она такая о, сыночек давай там открывай вон тумбочку брючки мере, одевай говорит как брюки брюки брючки меря, ты же хотел брючки одевать брюки хорошо ой сыночек а там вот это там шкафчик и вот там еще такая жилеточка ты меня набросила такая хороша тебе глаза голубые подойдет чувак одевает жилетку прозревает говорит что жилетка еще вышла конечно а вот там вот вот там еще в этом шкафу говорит пиджачок набросишь так слегка на плечо и, шо, и пиджак вышел из метра ткани понимаешь чувак ты в киеве большой человек человек, а тут и <свят> кепку мерить будешь. <свят> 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 Еще про Романа Абрамовича вспомнил анекдот. Э -э два э сотрудника НАСА между собой общаются. Один говорит, вот в последнее время очень модно стало, чтобы богатые люди платят деньги и летают в космос. Да, это очень выгодно, говорит второй. Действительно, надо еще кого-то подключить. Говорит, да вот уже у нас Роман Абрамович хочет полететь и платит там 500 миллиардов долларов. Говорит, ну подожди, это же очень много, это же на 5 полетов в принципе. Да, но он летит на яхте. Ну ладно, раз такое пошло, Вакарчук мне еще один анекдот рассказал. <laughs> ладно, слава прости. <laughs> Встречается мой, ну он как-то культурно рассказал, сейчас я попытаюсь. Мальчик и девочка идут на свидание, значит, у, у мальчика страшно воняло изо рта. А, нет, у девочки воняло изо рта, а у мальчика воняли ноги. <laughs> и вот их инструктирует папа и мама, инструктируют. Знаете это, да? Нет. Папа и мама их инструктируют, как себя вести. То есть мама рассказывает девочке, которая изо рта воняет, говорит, солнышко, ты же у меня красавица, ты вот вообще, вот, ну, у тебя красота от Бога просто. Ты понимаешь, ну ты бежось порубное, но я же ничего не можешь... Да, да, у тебя с рота так воняет. Ну ты понимаешь, короче, рот держи закрытым все. на замкни, не открывай. Вот все, что бы не попросил, ты очень как-то аккуратненько так и угу, угу, все штука, только закрытым полностью замкни. Она поняла? Она, угу, все, окей. Папа, папа, сыну говорит, сынок, ты же знаешь, ты у меня красавец, все тебе просто ты отменный, говорит, только ни в коем случае не снимай носки, я тебя умоляю, не снимай, про, все, пропала свиданка, не снимай носки. Носки нельзя снимать. Нельзя. Понял, да? Нельзя. Табу. Табу. Хорошо понял. Ну, встречается мальчик с девочкой. Привет, она. А, может, в кафе зайдем? А? Заходит в ресторан, садится там в кафе. А, что ты будешь? А, самому выбрать? Хорошо. Пить будешь она? Вино как? Красное, а? А белое? Белое. Хорошо, выпьем беленького. Так, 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 попили, все по поели. Он такой: "Муж, пойдем прогуляемся, свежий воздух там". Она выходит, гуляет. У тебя зубы болят? Она... Гулять дальше, такой. Муж ко мне зайдем? Она заходит к нему, может еще что-то выпьем, выпили, выпили, в общем, в итоге они уже занялись любовью, все дела, утро, все довольны, всем все понравилось, просыпаются и мальчик этот просыпается такой носков нет, такой раз, где мои носки, где носки, я без носков, я тебе сказал не снимать носки, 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 где мои носки, где мои, будет ее, извини, ты мои носки не брала? Нет. Где же мои носки? Носки, может быть, здесь, может... Нет. Вот, тут нет тоже. Нет, а здесь... Да нет, ты, наверное, шутишь со мной. Ты брала мои носки? Ты носки мои взяла? Она... М -м -м. Нет, ты меня разыгрываешь. Ты взяла мои носки? Да мои носки. Да не брала твои носки. А, -а, -а ты их съела. <1000 типовая> <feat>. З дитинства дівчині мама говорила, аби вона ніколи свій рот не відкривала, оскільки з рота був такий запах, ніби як хтось пукнув. Ну і дівчина прийшла на дискотеку, танцює така, все розкріпащона, все хорошо. Посміхається всім, але рот свій не відкриває. Ну і Тут підходить до неї хлопець, зажигає, знає, там, як тебе звати, вона. Мовчить, йому просто сміхається. Та вже давай коліс, як тебе звати? Вона мовчить. Та ладно, як тебе звати? Оксана, ти що, пукнула? Ні, ти що знову пухнула?

Я просто, для мене це досить актуально, тому що я так само вчився у Львові і мав приблизно такі самі статки. 27 копійок має в кармані, йду, значить, з цією дівчиною зі Львова, йду, значить, по місту. Значить, пиріжки продаються. Така, Малечка, та що, пиріжок будеш? Та чого не буду, буде, підходить пиріжок 32 копійки. Каже, ні, я тобі пиріжок не куплю, тому що я не знаю, що він зроблений. каже, зробили, Вбили якогось кота чи собаку стрілили. Каже, ні, ти ж з'їш, отравишся, скажеш, що я гуцул дурний. Ні, йдемо далі. Далі морозиво продається. Малишка, що, морозиво будеш? Та чого не буду? Буду, буду морозиво. Підходить 37 копійок. Каже, знаєш, Малешка, я тобі не куплю морозиво, тому що на дворі зараз лютий місяць. каже. Ще ти каже, з'їсиш, холодне воно, каже, ангіною захворієш, скаєш, що я гуцу дурний. Не куплю тобі, йдемо далі. Йдуть далі, автомати стоять, всі, як раніше по три копійки з водою. Каже, молишка, водичку будеш, та буду! та тіхо-тіхо, гроші є. Що їде такий гарчує Гуцул у Львові і до нього підходить, ну. Зупиняє його гаїшник, а він ремінь безпеки в нього є. гаїшник зупиняє, він відкриває скло. Гаїшник сержант Петренко тут, хав, тут, боже мій, не бійся, я прив'язаний. Літак збирається злітати, значить, вирулює на злітну смугу, Прага, Москва Прага. І біжить наш Воленяка, біжить, чи там Гуцул, неважливо, біжить там хтось з нас, українець, біжить і каже, візьміть мене, візьміть мене. А ті кажуть, та, -та куди тебе взяти? Він каже, та я в Яремче, каже, мені треба при прилетіти. Каже, та де ми, каже, злітаємо в Москві, сідаємо в Празі. каже. І все, і яка Яремче. Як Яремче, це якісь інші літаки. Каже, ні, ні, ви трошечки спустіться просто. Потім підійде до мене стюардеса, гроші плачу, каже, спустіться, я вийду просто і все. Ті думають, ну щось може не так. Ну той забирається, сідає в крісло, злітає літак, значить летить якийсь час, підходить стюардеса, каже, вже можна, ходити. відкривають йому двері, він вийшов, пішов, вийшов. А пілот пілоту каже, слухай, ми ж пообіцяли йому, що трошки знизимо літак. А він каже, та ти знаєш, я цих гуцулів каже, воно взагалі каже, минулого разу знизив трошки так один вийшов, чотири зайшло. Каже. хочу рассказать анекдот, который мне рассказывал очень хороший музыкант и прекрасный человек, мой очень близкий друг, человек с громадным чувством юмора и человек, с которым я очень часто могу говорить даже по-польски, потому что мы долгое время вместе работали. Не вместе, а в разные времена, мы работали в Польше. Кузьма Скрябин, Андрюша. Он рассказал мне потрясающий анекдот, с моей точки зрения, один из самых сильных национальных анекдотов. В Португалия. Автобан стоят наши зарубежные из Ивано-Франковщины, хлопцы с великими плакатами, где написано великими литерами. Робим все работы. Машины идут туда-сюда, туда-сюда, никто не остановится. Подъезжает Мерседес, выходит такой Дон Хуан, средних лет мужчина, цепи, золото, очки хорошие, часы, одет нормально. Такой а-ля Бандерас сзади завязан, значит, хвост, на бриалинин весь. Подходит и говорит, ну что, ребята, заборы красим, Ні, ні, ми за такі дрібні роботи не беремо. Ви не зрозуміли. У мене забор навколо замка 18 кілометрів, каже, і 5 метрів висота. А ні, за таку беремося. Привозить їх собі на вілу, громадна віла на берегу океану, Португалія. Ну, так говорили, за деньги, ставили за даток, деньги, все, ролики. Купив фарбу для них, бочку. Ну, давайте, хлопці, починайте. І уїхав. Тільки он за порог, відкривається ворота. Заходить Микола Петрович прораб зі Львова, каже, слухай, у мене до тебе бізнес. То який бізнес? Ми маємо роботу. вже. Та ні, ти не зрозумів. Коротше, давай так. Ви мені продаєте фарбу. То як ми тобі продаємо фарбу? А в нас робота така гарна, стільки заробимо. Да ладно, я вам за цю фарбу більше грошей дам, ніж ви отримаєте за роботу. Продайте фарбу. Ну, хлопці так подумали. Коротше кажучи, продали фарбу. А тут на участки. Постелся шикарный конь, арабский скакун такой, за 5 миллионов евро, во всех каталогах просто мега, первые места, чемпион мира, Европы, Олимпийских игр, ну супер, лошадь. Они взяли остатком краски ему, кисточкой. Пофарбовал ему морду. Сидят, палять. Приезжает Дон Петру, говорит, а что вы не фарбуете? та не поверите, вот ваша элитная коняка, говорит, она выпала всю фарбу. Тут хозяин, мать перемать летает в вдома. Хватає берданку. Ті подумали, гастубайтери наші хлопці, що будуть їх стріляти. Полягали. Голову прикрили, слышат два вистріла. Бах! Бах! Подимають голову, сморять, конь лежить убитый, з простріленою головою в конвульсіях. Они в шоке, реть, пани. На ви коня такого елітного вбили, каже? Так, каже, він же мене, каже, замахав. Каже, цього року випив, каже, три кубометри бетона. Минулого року 10 тисяч кірпіча з'їв і три тони цементу. <реш> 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 Син гучок приходить до тата Гуцула і каже, тато, я хочу одружитися. Він такий, а хто вона? Та каже Марічка сусіднього села. Да? А що, багато? Та багато. В тата Мерседес дізель, двоповерхова хата, барани, каже, свині, корови, все в них є. «Да». А що трудяча? Та трудяща зранку встає, корови подоїть, каже, все їсти приготує, всюди в неї чистенько. Да. А красива, каже, вродлива ще чи ні? Та така взагалі, хлопці з сусідніх сіл прибігають подивитися лише на неї, яка вона красива. «Да, Любить, Любить так, що тільки на 20 хвилин втікаю від неї, так вже починає плакати, за мною листи писати. Нам така невістка не потрібна. Добре, тато. украинского русский анекдот такой классический. Гуцу грачує в Москве на своих жовлях. Як я туда потрапил? И стоит такая дама с кудряшками. и он так, а, до ней. Вам куди? Она говорит, молодой человек, а довезешь до Рублевки? Я тут вот, эм, у меня джип поломался, надо доехать. Он, а сколько достает? Она говорит, ну 100 баксов хватит. Он, Эй! Макси, вседайте. Она садится, он смотрит. Это Алла Борисовна Пугачева. Она говорит, ну что ты нас смотришь? На дорогу смотри, дам тебе автограф. Ты да, набегал мне ваш автограф. Ну, дам я тебе это, афишку. Ты да, набегал мне вашу фишка. Ну, а что ты хочешь? У тебя есть мечта? Да, я мечта. Быть не мечта, мри, она мне неизручно знаете. Ну, говори, что ты хочешь? Да, неудобно мне. Ну, говори. Алла ну, вы знаете, я, знаете, с детства Мрия у вас, извиняйте, <свените>, за грудью укусить. Она говорит, что? Останови машину, придурок. Он говорит, Алла Борисовна, пять тысяч баксов дам. Хату продам, машину продам, все продам. Она говорит, что? Гуцу, пять тысяч баксов за вот это. Он говорит, богом клянусь. Она думает, ну мужика припекло. А, всю жизнь будет помнить. Останавливай. Он так, заменяй машину. Говорит, она посмотрела, никого нет, обнажила красоту, и он вот это минут сорок, что-то мне целует, что-то. Говорит, ну что ты мне, что ты целуешь? Уже кусай давай, кусай, уже час почти вот это вот. Он говорит, так что кусай, дорого ж, дорого. Сыть, короче, два человека, написано, подайте на нужды арабов, что подайте на нужды евреев. И всем все кидаются, кому на нужда арабов, ну кидаются, а нужда ее ревни накидать. А один человек, ну, кисмонетки, друзья, подходит, кажется, слушай, ты тоже напиши себе, подай ты на нужда арабов, тебе теж буду кидать туда якісь монетки, ты ж не збираешь. А то ну, тут, тут так получается, что израильцы це, арабы, бедные, несчастные, ну тут в тій ситуации все, він відійшов, и то, який арабов, каже, слышишь, и цигани нас учат коммерции. Борман у Штирлица спрашивает. Штирлиц, вы еврей? Штирлиц, русский. А я немецкий. Еще такие Как, назвать дитину на человеку и если тато еврей, мама украинка, и националисты. Хлопчика треба назвать Изяслав. Есть хорошая а, еще, ну это даже не фраза, это такой, да, короткий, короткий, низу, родовой довольно старый, э, с бородой, но тем не менее, когда еврей звонит в скорую, алло, это скорая, говорит, да, говорит, перезвоните мне, потому что я с мобильного. В серьезной компании принимает, хочет принять себе на работу секретаршу, и вот к нему приходят претендентки на эту должность, заходит блондинка, шикарно, он смотрит, такая прям надо брать. Думает, не буду серьезных вопросов задавать, что-нибудь полегче. Девушка присаживайтесь он Как вас зовут? Меня? Ну да, вас. но в смысле, как меня называют, да? Ну, ну да, да, как называют. Ну, в смысле, там друзья, знакомые, да? Дедушка, забудьте. Но главное, не переживайте, все хорошо. Ну, давайте начнем с чего-нибудь полегче. Ну, я не знаю, ну, сколько вам лет? Мне? Ну, да, да. Вам. Ну, в смысле, мой возраст, да? Ну, да, да, ваш возраст. Но вам в годах? Дедушка, забудьте. Не переживайте, все хорошо, успокойтесь. Давайте, ну, я не знаю, ну, с чего-нибудь... Ну, какой у вас рост? Мой? Ну, да, ваш. В сантиметрах? Да, в сантиметрах. Ну, в смысле, это длина моя, да? Говорит, да, да, ваша длина. Сейчас, сейчас, секундочку. Угу, угу, угу. Стоять сейчас 4 сантиметра. Говорит, вот, видишь, вот пошло дело, умничка, молодец. Говорит, давай все-таки вернемся все к первому вопросу. Все-таки, как тебя зовут? Меня? Говорит, да, да, вас. Сейчас, секундочку. Угу, угу. Алина. Говорит, вот, смотри, какая девочка, Алиночка, все прекрасно. Говорит, извини, Алиночка, а вот, вот это, вот это, что такое было? Ну, как, я вспоминаю. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday Аліна. <реш> Одна блондинка, а інші блондинки каже: Слухай, а, я а, ти знаєш для чого от, а, у вертольота це от о, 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 вентилятор, а друга каже, ну ні, не знаю. Вона каже, я знаю, це для того, щоб пілот не пітнів. А та каже, да не, ну что ты, ты что ты таки кажешь? Ну каже, да, я один раз летела. Так вот это вертолет, этот пропеллер просто крутиться, так пилот так спитнив. <говорит> две блондинки встречаются, одна говорит, слушай, я тут видео недавно в Волгу, говорит, вот умеют наши сделать, когда вот когда захотят. Такая шикарная, такой фиолетовый цвет с перламутром, такие диски или ты вообще купешечка красивая, такая один знак чего стоит, такая русская буква В с крылышками. <говорит> Одна блондинка говорит другой: слушай, а что ты делаешь, когда ты общаешься в, в Аске, например, або где-то в чате, або там, тебе ты приходят, а что ты делаешь здесь с Памом? Она да я просто на него не отвечаю. Две блондинки тоже встречаются, и одна говорит, слушай, ну вот скажи, ну вот у тебя есть мечта, ну знаешь, вот о чем-то люди мечтают, говорит, конечно у меня есть мечта, я вот хочу, чтобы прилетела добрая фея и подарила мне 35 тысяч евро. Говорит, дура, а почему не миллион? Сама дура, миллион нереально. У каждого мужчины в жизни наступает такой возраст, когда согласие женщины пугает больше, чем отказ. А когда женщина купила вибратор, знаете, пришла домой, включила, положила на стол, пошла, значит, в душик, А там лежит банан, смотрит на вибратор, вибратор так. Он говорит, что дрожишь? Первый раз? Что из серии таких, скажем так, советских анекдотов, в советское время, собственно говоря, отдыхать-то можно было ехать куда? Или в Крым, или на Кавказ, Сочи, Ялта, ну, все, или в Сибирь. Вот. Ну, короче, супруг отпустил жену, которая, как правило, младше его, отдыхать одну в Крым. Ну, она поехала, неделю отдыхала, 10 дней отдыхала, 12 дней отдыхала. Ну, организм, так сказать, молодой, трепетный, просто в чьи-то объятия. Она познакомилась с симпатичным статным мужчиной средних лет, с легкой сединой, ужин при свечах, холодный блюд в серебряном ведерке, черный экран на льду, разговоры древнеперсидской поэзии, лунная дорожка, пошли они в гостиницу, занимается любовью. Она им говорит, дорогой, ты случайно не врач? Он говорит, врач, а случайно не анестезиолог? Он говорит, точно, откуда ты знаешь? Она говорит, а я просто ничего не чувствую. <смех> <смех> В приходит такой человек, всех что, говорит, что вы не продали? Я хотел культурно провести воскресенье, купил у вас резиновую женщину, купил пиво, чипсы, порношку поставил, открыл пиво, открыл чипсы, надул девку, бачу таких хлопец, с сигарой! С вот этим делом! дядя, вы женщину наизнанку вывернули. <реш> Приходить чоловік і жінка в магазин для дорослих в еретичний магазин, і, і, і хочуть щось цікаве ну, підібрати. Продачи, я не знаю, для кого цікаво, для чоловіка, для жінки. І дивиться, дивиться, а вона каже громадна, а він такий, ну такий, вона каже: «Е, ну що вам підібрати? Ну, може, е, ну комплект дуже гарної нижньої білизни. Підбирають, підбирають, ну що там труси, парашути, все там, ну таке пі а, дають йому, одягають, І, а чоловік такий дивиться на це все, а, а продавшиться розуміє, що, мабуть, все-таки ну, все одно... там якогось фіричного сексу не і каже, може вам ну, і Віагру купити. Він каже, та я краще куплю собі карвало, як це помачу. Відбігають <плінь> такий... мужик сексуальный, голодный, публичный дом, говорит, мне дайте, не, блондинку, блондинку нету блондинки, брюнетку мне, брюнетку, нету брюнетку, ну, как, ну парну какую-нибудь, дайте парну, нету парну, а что у вас есть, Дай". ну что, ну вон, вон енот, давай енот, а давай, на следующий день опять прибегает, мне блондинку, блондинку, нету брюнетку, брю... Брюнет... нету брюнетки, ну какую-нибудь парнуха, есть парнуха, а, есть, какая, мужик и енот, тоже у парня с <свечес2> девушкой было первое свидание, и вот на следующее утро девушка звонит своей подруге, чтобы поделиться впечатлениями, говорит, ну, ну как все прошло. Говорит, боже, это такая романтика была, мы были в ресторане, пили шампанское с <свечес2> клубникой. Боже, он мне так понравился, он рассказывал столько анекдотов, такой был ухаживал так замечательно. И говорит, ты вот, мы же, он меня провожал домой, и, ну, ты знаешь меня, каких я правил строгих, но мне так хотелось продлить еще на секунду вот эту, эту встречу. Я пригласила его домой на кофе. Вот, и мы долго сидели на балконе, смотрели на звезды. Он рассказывал мне о себе, о своей жизни. И это так было романтично. чем в общем, первый поцелуй, это, это, это было нечто. Это была такая феерия. Говорит, ну и в общем, ну, ну, ты знаешь, каких, каких вот я правил, как, как, как вот у меня все серьезно, ну, в общем, ну, я не пережила, это любовь с первого взгляда, ну, в общем, ну, у нас с ним была ночь любви. Парни на следующее утро созваниваются и рассказывают о том же. Ну что, да? Да. Красавчик. Девушка, филолог, сдает экзамен, тоже старый анекдот девушка-филолог сдает экзамен, поступает в университет, немножко такая тормознутая, такая. Преподаватель говорит, ну тяните билет. Он говорит, какой билет? Я говорю, да любой билет тяните. Я говорит, я не знаю, какой билет. Да любой. Нате вам, что у вас там билете? В каком, господи, который вы вытянули? Я не знаю, что у меня в билете. Вы не знаете, что у вас в билете? Не знаю. Дайте сюда. Каких вы знаете польских поэтов? Я не знаю польских поэтов. Ну что, польских поэтов не знаете? Не знаю. И Мицкевича вы не знаете. Ну, Мицкевича я знаю. А как звали Мицкевича? Я не помню. Ну, Мицкевича как звали? Я не помню. Ну хорошо, я вам помогу. Ну, первый мужчина. Ну, первый мужчина. Валера? <свистит>